Неделя Захея, братья и сестры. Неделя Азахея означает, что скоро пост. Пасха в этом году у нас ранняя. Она обещает длинный апостольский пост. Но это к лучшему. Сегодня мы слышали с вами рядовое послание. Это Одно из пасторских посланий апостола Павла, первое послание к Тимофею. Это особая категория текстов, которые принадлежат апостолу Павлу. Это тексты патроната, тексты патрона, которые заботятся о о своих чадах. У нас есть первое и второе послание к Тимофею и одно послание к Титу. Тит, он критянин, он однажды сопутствовал апостолу Павлу, как раз был единственный Элен на соборе, на Иерусалимском соборе, где книга Деяния отмечает, что Тит, который был спутником Павла, его там никто даже не принуждал обрезаться, потому что он был единственный среди присутствующих обрезанных, был не обрезанным. Что касается Тимофея, то это особый совершенно персонаж, потому что Павло с ним связывает какие-то отношения значительно более теплые, нежели с кем бы то ни было еще из всех тех лиц, которых вспоминают. Апостол Павел и Лука, который является его почти постоянным спутником, ничего подобного, такого близкого, такого отцовско сыновных, сыновных отношений, ни с кем Павел больше таких не имел, а вот с Тимофеем только. Тимофей ⁇ человек очень молодой. Когда он стал спутником Апостола Павла, то он должен был оставаться в тени, потому что ему не было 30. И, следовательно, по э, представлениям э, арамейским, он был еще совершенно подростком вот, на тот момент, в котором мы будем сегодня с вами разбираться с ним. Ему э, 38 лет, приблизительно так, точно это неизвестно, но где-то около того. И он э, считается человеком молодым, как вы увидите из этого текста. Кто он такой? Он уроженец города Листры, то есть он... Э, наполовину иудеи, наполовину Эллин. Мать у него иудейка. Вот отец он по цене упоминается. А вот а, а, мать и бабка, вот, мать его Ирника, а бабка его Лоида Павела не вспоминает. Причем вспоминает он его очень детально, что указывает по всей вероятности. Имеются такие мнения, что они находятся в какой-то степени родства. То есть он просто цитирует, что бабка твоя Лоида. Вот, по имени Сказала-то-то. Вот это очень удивительно, потому что больше нигде такое не встречается. А, мать его, Тимофея, была, стала в конечном счете, будучи такой правоверной а, иудейкой, израильтянкой, стала а, христианкой. И а, бабке Алоиде предполагают некоторые, что она стала христианской но на лет так же. Тимофей, вследствие того, что он был сыном смешанного брака, отец его был Эрин, не было обрезан. Но в отеческих преданиях был наставлен очень хорошо. То есть он, видимо, посещал Ешиву, школу там, в Листрах, и знал предания хорошо. То есть он знал Ветхий Завет так, что он мог... Цитировать, читал псалмы на память, цитировал отрывки из книг пророков, знал хорошо книгу бытия и все такое, так что его доучивать было не надо. Был спутником Павла довольно долго до тех пор, пока не был поставлен старшим пресвитером, тогда они употребляли слово ⁇ епископ вот, ⁇ в Эфесе вот. Он был человеком очень молодым. И Павел и смысл этого послания, мы сейчас с вами увидим, как это так написано. Он его поддерживает, потому что он был поставлен вот в тот момент, когда пишется этот текст, недавно. Вот, поэтому он, по мнению Павла, нуждается в постоянной такой поддержке старшего. Вот, поэтому этот текст написан. Ну, я хочу прочитать сегодняшний отрывок. Он выглядит очень странно в том смысле, что чтение начинается с припева. Вот, значит, слово сие верно, и всякого приятия достойно. Вот это обычно припев, который, который завершает некий текст. Вот, а у нас он получился, что он начинает, некий текст другой, и припевом аналогично этот текст не закончится, поэтому я... Считаю необходимым прочитать все сначала. Вот. вот это чтение выглядит так. Дух же ясно говорит, что в последние времена отступят некоторые от веры, внимая Духом обольстителям и учением Бесовским. Это не новая мысль. Павел в своих посланиях неоднократно говорит, и это очень для нас важное сообщение, что всякое вероотступничество было уже тогда. То есть оно не стало когда-то потом, или, допустим, только в последние времена. Вот, но дьявол а, охотится за церковью и пытается делать то, что он пытался сделать со самим Христом. То есть он пытается разрушить то, что Христос создал. Разрушить церковь. Как? Вот. Тем, что Он внедряет в церковь, предлагает некие учения бесовские. Вот. Кто же является носителями этих учений? Через лицемерие лужесловесников, сожженных в совести своей, запрещающих вступать в брак и употреблять в пищу то, что Бог сотворил, дабы верные и познавшие истину вкушали с благодарением. То есть это люди какие? Это люди, которые не являются строителями церкви, они обычно появляются на горизонте тогда, когда строители уже исполнили свою работу, и церковь создана. Вот тогда появляются вот эти самые сожженные в совести лжесловестники. Они пытаются, у них есть свой личный мотив, безусловно, они пытаются привлечь к себе внимание. Павел говорит, что они бессовестные, сожженные в совести своей. Что он хочет что он говорит этим? Что он хочет сказать? Что это не искреннее их убеждение. Бывает так, что человек заблуждается. Он заблуждается искренне. Вот. А здесь Павел хочет сказать совсем другое, что они приходят именно с целью привлечь к себе внимание, хотя сами так не думают, это для них инструмент такой. Вот, с тем, чтобы привлечь. Но а поскольку Бога они не ищут... Вот, то, следовательно, и отвлечь а, членов тела Христа от собственного тела Христа. Ну, вот, то есть разрушить, оторвать. Ну и омертвить. Что же они предлагают? Некую остроту. Например, какую-то такую замечательную инновацию, как запрещение, как, а, скажем, опровержение института брака, как института, который установлен Богом. Что это, дескать, не полезно и не нужно. Вот. И от этого следует отказаться, потому что человек, который пребывает в браке не свободен, требуется нечто иное. А также он говорит о пище. То есть это обычные запреты, например, скажем, на вкушение каких-то продуктов или употребление вина. Таких лиц, таких людей было очень много во все времена, и в раннюю эпоху их было также много, как я уже сказал. И э, свидетельством того, что церковь воспринимала их, э, так сказать, очень серьезно, было правило апостольские, которые были, появились около второго века, где там буквально требовалось, чтобы, скажем, присвитеровать церкви которые предназначены быть примером, чтобы они как раз употребляли мясо, вот, вступали в брак вот, и употребляли вино. Потому что это они, поскольку они были такими вожаками, они были образцами для подражания, то именно как бы через такое действие, такую как бы, позицию свою, они поддерживали эти традиционные богом установленные институты. Вот, что Бог благословил человеку есть, и это хорошо, потому что нет ни, никакого зла в божественном создании не существует. А если кто-то говорит, что в нем зло, то он сам зол, потому что он либо искренне заблуждается, либо является тем, кем здесь его называют апостол Павел. Ну, дальше. Ибо всякое творение Божие хорошо и ничто не предосудительно, если принимается с благодарением, потому что освещается Словом Божьим и молитвой. Вкушая, внушая сие братьям, будешь добрый служитель Иисуса Христа, питаемый словами веры и добрым учением, которому ты последовал. Тимофей последовал доброму учению. Вообще говоря, всякое последование доброму учению – это есть некое отражение глубинного опыта человека. То есть никогда бы серьезный и честный человек не увлекся бы каким-либо каким ну, учением, если бы в совести своей у него не было свидетельства о том, что это правда. Вот. И тогда человек, вот э, юный человек, который, скажем, ну, не испорчен, или лучше сказать, может не затронут какими-то учениями, которыми часто люди увлекаются просто, являются не предметом такого глубинного отражения, глубинного опыта, а именно такой остротой, которая как бы вызывает влечение у грешного ума, который хочет каждый раз некоторого разнообразия, некоторых таких острых новостей и таким образом приражается ложному учению. Но человек, который Который, который всем не испорчен, как бы юн еще слишком и мало был вовлечен во всякие отношения между людьми, вот он свидетельствует о своей доброкачественности, о том, что это есть именно совестное движение, глубин, отражение глубинного опыта в сознании человека, которое проливается в его поведение. Негодных же и бабьих басен отпрощайся, а упражняй себя в благочестии, ибо телесное упражнение мало полезны, а благочестие на все полезно, имея обетование жизни настоящей и будущей. Он говорит всякие, что он имеет в виду под негодными бабьями баснями, это различные, это сказать, приемы, в основном, так сказать, телесные, которые придается обычно чрезмерно большое значение. То есть нужно там делать. Они полезно, он говорит, вообще он не говорит, что это бесполезно. Полезно говорит, но немного. Ну вот, то есть мало полезно. А вот благочестие, то есть следование как раз тем свидетельствам, которые содержатся в опыте верующего человека, всегда полезно. То есть следование именно этим вещам, потому что они часто бывают для нас опасны. Вот, и мы говорим, что да, следовало бы, конечно, сделать так, но вот не решаюсь я. А человек, который решается, он получает некое богатство. Он начинает знать, вот, как хорошо в конечном счете следовать именно этому своему глубинному убеждению. Это, в этом есть от Бога похвала. Может быть, тебе и не будет комфортно, может быть, тебе будет где-то и больно, но Радость, которую испытывает человек, которая дает ему Бог от того, что он сделал именно то, в чем состоит воля Божья, она будет достойной наградой такого Делателя. Ну и вот сегодняшний отрывок. Он заключает на самом деле это, то, что я прочитал вот этим стихом. Слово сие верно, и всякого принятия достойно. Считается нашими толкователями, что это был припев некого, некой такой часто употребляемой церковной молитвы, вот, которую здесь в письме использует апостол Павел. И вот дальше. Ибо мы для того и трудимся, и поношения терпим, что уповаем на Бога живого, который есть спаситель всех человеков, а наипаче верно. Мы Говорим, и мы часто так думаем, многие так считают, что Бог любит каждого конкретного человека. Ну, это безусловно, потому что Бог является создателем совершенно всех, без исключения, там, христиан и нехристиан, верных и неверных. И вот. Но вот вопрос, кому он помогает. Вот. Некоторые считают, не будучи вообще говоря в церкви никем, что Бог... Их любит и обязательно помогает, или должен. Вот, вот тут это, это, скорее всего, ошибка, потому что он, во-первых, никому ничего не должен. Во-вторых, а во едва ли будет, потому что, потому что помогает он тому, кто движется и исполняет ту цель, которую перед собой поставил сам Бог. То есть, если человек соучаствует этому Божьему строительству того мира, Церкви Божией, которая вот уже создана, она есть, это самый главный субъект истории, вот. то, безусловно, он имеет право рассчитывать на помощь. А всякий другой человек такого права едва ли имеет. Я не знаю, конечно, будет ли Бог ему помогать кому-то, какому-то человеку, или не будет. Я сам не знаю точно, вот, чьи там действия хороши или плохие. Но я говорю о самой надежде, о самом расчете на такое, что рассчитывать можно только тогда, когда ты осмысленно и серьезно участвуешь в божественном строительстве. А если нет, то это очень сомнительно. А, а наипаче верных, да. Вот это вот наипаче верных, это то, что я имел в виду. Проповедуй сие и учи, то есть, во-первых, надо отметить, что Тимофеев, сейчас это будет, мы сейчас это прочитаем, он недавно был поставлен. То есть недавно произошла, ну, относительно, видимо, недавно произошла его хератония, и он стал священнослужителем. То есть ему стало возможным преломлять хлеб Евхаристии по своими членами церкви. И он должен не просто это делать, он говорит, что задача священнослужителя в церкви Божией не просто преломлять хлеб, а проповедовать и учить. Вот его задача. Проповедуй сие, в частности, и учи. Никто да не пренебрегает юностью твоею, но будь образцом для верных слове, в житии, в любви, в духе, в вере и чистоте. Доколе не приду, занимайся чтением, наставлением, учением. Вот он говорит, что никто да не пренебрегает юности твоею. Если на самом деле здесь так фраза построена, Павел, по-видимому, хочет сказать, что ты, конечно, человек молодой, и очень многие люди, которые, видимо, в его церкви есть, они старше возраста, ну, имеют больший жизненный опыт, а возможно, даже и опыт христианский имеют достаточно большой, может быть, даже больше, чем у Тимофея, ну, возможно. Вот. Но если он будет <coughs> вот таким добрым служителем, как написано, не будет пренебрегать всеми теми вызовами, которые положены были для э, получения этой хиротонии в таком сравнительно молодом возрасте, ну, вот, то честный христианин должен быть, так сказать, увлечен, должен покориться, должен признать в нем этого вожака. Вот. Тогда в ранней церкви их называли игуменами. Которые, те, которые были вожаками-игуменами, называли обычно в, в овечьем стадии барана, вожака. Вот. Но в человеческом обществе это был тоже игумен, это слово, которое перешло на человека, то есть вожак. Куда вожак пойдет, куда пойдет и все стадо. Стадо должно было признать в этом человеке вожака. У Павел считает, что у Тимофея имеются все необходимые данные к тому, чтобы таким вожаком быть. И если он не будет пренебрегать этим своим призванием, то он ими станет. Ну и дальше он говорит, что доколе не приду, занимаясь чтением, наставлением, учением, что обещает, что придет. Придет и, следовательно, поможет, следовательно, укрепит этого тогда еще довольно молодого пастыря. Не не роди, а пребывающим тебе дарование, которое дано тебе по пророчеству с возложением рук священства. Ну, в описании того, что у нас обычно... Понимается под вот этим пророчеством, что Тимофей получил поставление, предположительно, по свидетельству одного из пророков, которые были пророками христианскими с первого поколения. Вот они исчезли вместе с апостолами, то есть, когда апостольское служение прекратилось вследствие естественных причин, вследствие смерти. Когда же исчезли и христианские пророки, Деяния упоминают в частности Ахава, который бывал на собраниях, и даже они имели право на собрание, когда всем было положено вести себя иначе, пророкам давалось слово. Во время одного из таких собраний вот, было сказано, что вот Дух Божий на мне, и он свидетельствует об этом Тимофея как о, как о пресвитере. Вот. После чего, по-видимому, и состоялась его тератония, когда по пророческому такому, значит, слову, вот, с возложением рук священства. Как вы слышали, что читали по-украински с возложением рук пресвитерской рады, то есть не чьих-то только одного кого-то рук, а это было актом согласия, признания достоинства Тимофея и всеми другими пресвитерами церкви, которые присутствовали при этом. Вот, то есть это было совершенно не просто там Пожелал, допустим, <къем> Павел, который Тимофея лично очень любил вот, его поставить, и все произошло поэтому. Нет, это было признание, так сказать, многих других, что Тимофей есть именно званый Богом, названный Богом пресвитер, И он был поставлен. А всем заботиться, всем пребывай, дабы успех свой для всех был очевиден. Вот это конец нашего сегодняшнего чтения. И на этом можно поставить точку. Вот. Это призыв Павла, как бы заключение, как бы последний припев того, что мы здесь слышали, что должен находиться не только в служении священства в смысле преломления хлеба, но в проповеди и учении. То есть служба, служба церкви, богослужение ранней церкви была связана с учением, как вы знаете, Там она была, содержала себе литургию верных и литургию оглашенных. Вот. С оглашенным читали и толковали священные тексты. Вот причем в зависимости от места, в котором это было, Время это установлено совершенно точно. Вот. Читались также не только новозаветные писания, также и ветхозаветные. Вот. чтение это занимало много времени, считается не менее часа. То есть они занимались чтением и толкованием текстов. Причем не такими вот отрывками, как у нас сегодня, вот и намного большими, потому что собрания не были слишком частыми. И прочитать нужно было весь текст, и не просто прочитать, но и растолковать так, чтобы всякому было понятно. Аминь.